Здравствуйте. Хочу вам показать, что я сделал после того, как убил собаку. Вот. Целый файл. Все. Остановим фактически. Раз надо пошпатлеваться. Бампер. Да. Ой. Тоже нужно шпатлевать, вычищать. Здесь вот эти вот щели убирать. Но на само то решет, как это, губу поменять. Повороточек маленький. Потом что еще? В принципе, все. Еще был установлен Dixienon. Но я покажу потом, как это. Или куплен магнитола. Так. Все. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки.